В середине XVI века на Волыне, недалеко от Почаева, в поместье Орле, жила православная помещица Анна Ерофеевна Гойская, оставшаяся вдовой после кончины своего мужа, бывшего земского судьи. В ту пору на Волыне оказался проездом греческий митрополит Неофит, ездивший, как и многие восточные иерархи того времени, за помощью в богатую и щедрую Москву. В конце XVI века, проезжая через имение Гойской, он по усиленной ее просьбе остановился в ее доме, пробыл здесь несколько времени, отдыхая от путных трудов своих. Богобоязненная Гойская сердечно приняла у себя именитого гостя и по обычаю ревностно оказывала ему самое глубокое уважение. В благодарность за долгое гостеприимство, а скорее вдохновленной самой Царицей Небесной, митрополит Неофит благословил Гойскую древней иконой Богоматери с предвечным младенцем, иконой, которую привез с собой из Константинополя. Полученная Гойская икона простояла какое-то время в ее замковой молельне. Но вот по рассказам того времени постепенно стали домашние Гойской замечать, что от иконы исходит какой-то необычный свет. Слуги известили об этом помещицу, но она долго не хотела верить их рассказам, пока наконец сама не увидела икону во сне в великом свете. Прошло еще немного времени, и благодатная сила, исходящая от образа, дала знать о себе первыми чудесами. У Анны Гойской был родной брат Филипп Казинский, слепой от рождения. Уверовав в силу иконы, она убедила его обратиться с молитвой к Пресвятой Богородице, став перед дарованным митрополитом Неофитом ее образом, и просить о даровании зрения. И действительно, как только он со всем жаром сердца помолился перед образом, Глаза его тотчас отверзлись, и он обрел зрение и стал видеть, как будто и не был слепым. После столь несомненного чуда Гойская уже не решила сдержать икону у себя, а собрав иноков и священников и множество православного народа, с крестным ходом и пением перенесла ее на гору Почаевскую и отдала ее на вечное хранение монахам, обитавшим в тамошних пещерах. Итак, во времена Анны Гойской Монастырь уже давно существовал, но, видно, запустел из-за татарских набегов. Само создание или, скорее, возобновление монастыря Гойской было вызвано ее желанием дать надлежащий кров чудотворной иконе. По специальной фундушевой записи Анны Гойской устрояется общежительный монастырь на горе Почаевской вместо пустынной обители, существовавшей здесь уже веками. По сути, так начинается история преславной обители Почаевской. Икона, дарованная Анне Гойской митрополитом Неофитом, имела шесть вершков с четвертью в высоту и пять с восьмушкой в ширину. Писана она была темперой древним византийским письмом на липовой доске, подбитой снизу двумя дубовыми перекладинами. Первоначальная икона была покрыта тонким серебряным покрытием, сделанным наподобие ризы. Но со временем эта риза обветшала – и впоследствии была заменена новой, сделанной из жемчуга, а затем золотой, украшенной драгоценными камнями. Икона, типа умиления, изображает Матерь Божию в пояс с предвечным младенцем на правой руке. В левой руке Богоматерь держит плат, которым прикрыты ноги и спина младенца. Иисус положил левую руку на плечо матери, а правую поднял для благословения. Она же преклонила лик к главе Сына. Помимо этого, на иконе есть еще семь миниатюрных изображений святых на клеймах. Справа изображен пророк Илья, под ним мученик Мина, слева первомученик Стефан, под ним преподобный Авраамий. Внизу же иконы ликих трех святых жен, великомученицы Екатерины и преподобных Пороскевы и Ирины. Судя по всему, это была семейная икона, может быть принадлежавшая роду самого митрополита Неофита. С самого своего основания история Почаевского монастыря становится тесно связанной с историей иконы, многократно становившейся источником исцеляющей благодати, ибо сила ее чудотворения становится движущей силой земной истории Почаевской обители. В первые годы существования обители, когда, по словам летописца того времени, умножилось число иноков и бед полны настали часы, уже минул век с тех пор, как Русь окончательно сбросила с себя татаро-монгольская иго, но большие отряды или шайки из Золотой Орды все еще бродили по русской земле, доходя иной раз до самых западных ее пределов. Они придавали мечу и пожару все, что встречалось на их пути. В 1607 году один из таких отрядов оказался под Почаевым. В то время, как говорит местное предание, некий монах проходил по горе, молитвы совершая. Какой-то татарин, заметив его, подскочил, ударил саблей и обезглавил. Инок, который должен был тотчас умереть, взял в руки свою отрубленную голову и, донеся ее до монастыря, положил перед чудотворной иконой Богоматери и только тогда предал дух свой Господу к общему изумлению всех и в похвалу Пресвятой Деве, избравшей свою икону Почаевскую в явлении власти, могущества своего. I <laughs>